Итак, буквально еще минутка, чтобы слушатели могли присоединиться. Мы будем сегодня говорить о такой серьезной теме, как храп и апноэ у взрослых. Меня зовут Доронина Ксения Сергеевна. Я являюсь неврологом-сомнологом. Я работаю в клинике СИБ-Нейромед. Также являюсь преподавателем ОНО нейронауки и образования. Мероприятие, которое вы тоже будете скоро видеть в уведомлениях и так далее. Также меня можно найти в некоторой сети картинок и текстов, и мой логин там вы можете увидеть в левом верхнем углу презентации, там меня можно читать, посмотреть. И также в конце лекции я дам ссылки на некоторые ресурсы, где можно найти уведомления о всех наших мероприятиях, и можно также читать интересные статьи. Это телеграм-каналы клиники СИБ-Нейромед. Вы также можете просто войти в Телеграм, ввести в поиске СИБ-Нейромед, и там вы обнаружите наш канал с интересными текстами. И также это телеграм-канал Ассоциации неврологов Сибири или АНС. То есть введите в Телеграме в поиске Ассоциация неврологов Сибири, и вы также будете видеть все наши уведомления и все наши новости, мероприятия, очные, заочные и так далее. Хорошо. Таким образом, я думаю, что мы можем начинать. В целом, этот вебинар первый из серии вебинаров о сне, которые посвящены тому, чтобы рассказать всем о проблемах сна простым языком. И начинаем с храпа и апноэ, потому что это очень широкая тема. Пациент с апноэ – это пациент, который будет посещать, как мы чуть позже поговорим, не только сомнолога, точнее всех врачей, которых он сможет посетить, не только не сомнолога. И мы с вами как раз-таки поймем, к каким докторам может обратиться данный пациент. И начнем обсуждать этот вопрос с храпом. Храпят фактически 100% населения земного шара. То есть любой человек, будь то взрослый или ребенок, он может раз за ночь и уж точно несколько раз в жизни захрапеть. И любой человек это допускает. Но хронический храп – это та ситуация, которая уже требует дополнительного внимания и дополнительной диагностики, и в том числе лечения. Мы с вами как раз-таки посмотрим, какие ситуации будут затрагивать хронический храп, какие эпизодический храп. Храп – это не что иное, как симптом. Это всего лишь звуковое явление, которое возникает при колебании и вибрации мягких тканей гортани и глотки. То есть мягкими тканями мы называем все эпителиальные ткани, мягкое небо, язычок, миндалины и так далее. И рядовой храп, то есть эпизодический храп, он может возникать ввиду разных причин. Например, это человек выпил алкоголь перед сном, или же лекарство, или неудобное положение, или раздражение и отек, и ткани становится больше, воздух, проходя через дыхательные пути, начинает турбулентно завихряться. И, собственно, из-за этого колебания и возникает непосредственно храп. Немножко уточню. В течение сна я думаю, что об этом догадываемся, но я могу подтвердить научно, что мышечный тонус расслабляется. Например, в глубоком сне у нас сниженный мышечный тонус, а в сне со сновидениями мышечный тонус фактически равен нулю. То есть у нас наступает полная мышечная атония. Согласитесь, это очень логично. Иначе бы во время сна со сновидениями мы бы вели себя так, как диктует нам сновидение. То есть били, бежали бы и так далее. Остаточные симптомы этого мы можем видеть у зверей или у маленьких детей, у которых подергиваются конечности, возникает смех, возникают какие-то вокализации и так далее. И чтобы этого не возникало, чтобы не было никаких проблем, у большинства людей в норме возникает мышечная атония. Но если эта атония возникла, как раз-таки храп выше, риск храпа выше. И все состояния, которые приводят к дополнительной мышечной атонии, то есть любые миорелаксанты, любые анксиолитики, любые снотворные, любые натуральные средства для того, чтобы возникла атония, они приводят к появлению храпа. То есть все, что может привести к дополнительному расслаблению и глубокому сну, и углублению сна, оно будет способствовать храпу. Но есть такая вещь, как хронический храп. То есть она не связана уже ни с приемом лекарств, ни с приемом алкоголя. Ну, хронический алкоголизм мы оставим в стороне. Это история, которая связана уже с чем-то непроходящим, то есть какой-то статичной ситуацией, с которой человек живет всю жизнь, и, собственно, она его
скорее всего, не беспокоит. Почему не беспокоит? Потому что хронический храп – это не проблема человека храпящего, это проблема семьи храпящего. То есть одинокий человек, как правило, не в курсе, что он храпит. Он не слышит этого, поскольку храп возникает в глубоком сне, как раз-таки на фоне мышечной атонии, и человек не просыпается, поскольку в глубоком сне мы предрасположены не слышать сигналы извне. Так работает наш мозг, так работает механизмы глубокого сна. Иначе бы мы постоянно просыпались и проверяли, что происходит. И ситуация, которая также осложняет наше с вами состояние, это то, что человек, который живет один, не в курсе о том, что он храпит. То есть мужчина, который одинок, я говорю мужчина, потому что сейчас мы будем углубляться в эпидемиологические риски и понимать, что это больше мужская проблема. Мужчина, который храпит и живет один, не в курсе, и к врачу не обратится. Мужчина, который живет в семье, скорее всего, не обратится сам к врачу, его приведут другие члены семьи, которые в данном случае испытывают эти сложности. Собственно, причины регулярного храпа. Это те причины, которые уже статичны и которые сами по себе не пройдут. То есть, например, в 100% случаев это чаще всего это избыточный вес. Он может подключаться, он может сочетаться с другими моментами. Это, например, гипертрофия миндалин. Частая ситуация, сопряженная с частыми заболеваниями, например, частыми ангинами и так далее. Есть также такая проблема, как аномалия развития лицевого скелета. В частности, как это может выглядеть, вы можете посмотреть на динозавриков в нижнем правом углу. Но есть действительно врожденная аномалия лицевого скелета, например, маленькая, или ретро, то есть уведенная назад нижняя челюсть, которая мешает, в том числе, нормальному механизму дыхания, то есть способствует западанию языка, масс языка, способствует западанию нижней челюсти, и это тоже способствует храпу и, как мы дальше поймем, апное. Но есть также хронические заболевания лор-органов, которые способствуют отеку глотки, гортани. И есть поддерживающие состояния. Это, например, эндокринное состояние или какие-то системные заболевания, системные, в том числе генетические. Но, конечно, львиная доля – это избыточный вес. Казалось бы, уберем избыточный вес, не будет храпа. Да, такая корреляция работает, но, как мы дальше будем смотреть, это не так-то просто. На данной картинке я хотела продемонстрировать, как меняется вид в ротоглотке, когда наступает гипертрофия миндалин. То есть можно посмотреть буквально зрительно, открыть рот, посветить фонариком и увидеть, есть ли гипертрофия миндалин. То есть если гипертрофия миндалин существует, то миндалины видны в ротовой полости невооруженным взглядом при наличии просто глаза и просто фонарика. И это ситуация, когда необходимо обратиться к оториноларингологу, то есть лор-врачу, за непосредственной помощью. Хронический храп – это уже не норма. То есть если человек, который разово иногда храпит при приеме алкоголя, при неудачной позиции, при заболеваниях лор-органов, это условная норма, то есть тут можно не обращаться за медицинской помощью, то хронический храп – это уже та ситуация, которая может самому храпящему видеться как условный император Палпатин, но на самом деле это уже совершеннейший Дарт Сидиус, и это ситуация жизненно опасная, которая приведет к печальным последствиям. То есть к апное. Но непосредственно к обструктивному апное. Я пыталась сделать переход более мягким, но нужно уточнить, что не любой регулярно храпящий обязательно страдает апноэ. И не любой человек с апноэ обязательно должен храпеть. Это понятия не взаимоисключающие, но тем не менее они не могут быть полностью эквивалентны друг другу. Потому что апноэ – это состояние, когда возникает остановка дыхания во сне. Апноэ может быть как обструктивным, то есть связанным с закупоркой, так и центральным, то есть связанным с отсутствием регуляции дыхания со стороны центральной нервной системы. И в этом кроется основная проблема. То есть есть обструктивное апноэ, которое как раз-таки является логичным продолжением храпа. То есть была ситуация, когда воздух плохо поступает в легкие из-за обструкции дыхательных путей, полный или неполный.
И в конце концов на фоне мышечной атонии возникает апноэ. То есть схлапываются воздухопроводящие пути на этом уровне, и дыхание дальше из носа или изо рта не проходит, кислород не проходит. И также есть центральное апноэ, где просто центральная нервная система на какой-то момент перестает регулировать сложный акт дыхания. То есть акт дыхания это петля, которая получает подтверждение как из центральной нервной системы, как из подкорковых ганглиев, так и из стволовых структур, и получает обратный ответ от мышц. В этом случае при центральном апное полностью выключается центральная нервная система, и это приводит к отсутствию как дыхательных движений, так и движений мускулатуры. То есть полностью дыхание отсутствует. Никакой закупорки, никакой проблемы в продвижении не существует, просто нет сигнала. Чтобы эту тему закрыть, я сразу расскажу про центральное апноэ, которое достаточно редкое, которое очень сильно пугает. Буквально не так давно у меня был клинический случай истории диагностики центрального апноэ и панических атак. То есть юноша, пациент обращается с жалобами на то, что у меня центральное апноэ. Но я, так как сомнолог, знаю, что центральное апноэ – это состояние, которое связано с глубокой недостаточностью функции дыхания в центральной нервной системе. То есть это несовместимо с активной жизнью. То есть человек, имеющий центральное апноэ, навряд ли будет сам приходить к врачу, работать, одновременно учиться, соблюдать какие-то методы здорового образа жизни, заниматься спортом. Такое невозможно, потому что центральное апноэ – это ситуация, свойственная либо для тяжелого неонатального периода, то есть связанного с недоношенностью, связанного с повреждением центральной нервной системы у новорожденного ребенка, связано с тяжелыми соматическими заболеваниями, например, полиорганная недостаточность или тяжелая моноорганная недостаточность, например, это сердечная недостаточность в тяжелой степени, запущенная сердечная недостаточность. И также это могут быть последствия тяжелых поражений центральной нервной системы при инсульте, при травме центральной нервной системы, при еще каких-то особенностях, например, про каких-то тоже повреждениях ЦНС из-за полиорганной недостаточности. И это уже ситуация, когда она несопоставима здоровая функциональная жизнь и, допустим, ночное центральное апноэ. Такого не бывает. Ну и есть синдром обструктивного апноэ сна или ОСА. Я бы предлагала, если вы ищете информацию на английском, именно так и запоминать. ОСА – Obstructive Sleep Apnea. Так вот, какие характеристики у этой самой осы? Есть неполная или полная остановка дыхания, гипопноэ или апноэ. Это имеет значение только для меня, как для человека, который пишет полисомнографию и который смотрит, насколько вдох и выдох отличаются от нормы условной вот уже человека в бодрствовании. Гипопноэ – это неполный вдох, неполный выдох, апноэ – это отсутствие вдоха или выдоха. И индекс апноэ и гипопноэ – это основной инструмент измерения тяжести этого самого апноэ, ну, не только обструктивного, но и любого другого. Но в данном случае мы будем говорить в основном про СОАС, потому что это ситуация, которая может нам встретиться. Потому что я невролог поликлинический, я думаю, что мои слушатели тоже в основном поликлинические неврологи, либо не неврологи, а врачи другого профиля, либо наши слушатели совсем не врачи, а заинтересованные в медицине, увлеченные медициной люди, которые хотят понять, что такое обструктивное апноэ, не только обструктивное апноэ, а в принципе апноэ, и как с ним разбираться, что от него ждать, как его выявить. Итак, индекс апноэ и гипопноэ – это основной инструмент измерения тяжести. То есть это количество апноэ и гипопноэ в час. От него зависит уже тактика по лечению и тактика по диагностике. Возьмем пример условного мужчины. 55-60 лет. На слайде вы видите мужчину, возможно, вам интуитивно знакомого. Это постаревший мистер Биг из знаменитого сериала «Секс в большом городе». Если кто помнит, если кто смотрел, то этот мужчина в первой же серии умер от инфаркта. Я думаю, что там все не так просто. И, конечно же, его медицинское состояние не было до конца развернуто. Мне очень интересно, что же конкретно у него было. Ну, как мы помним, он и выпивал, и курил сигары, и был достаточно, как мне кажется, все-таки у него был лишний вес.
То есть все какие-то симптомы, предрасполагающие к развитию апноэ, у него были. Ну и мужской пол, конечно же, и, конечно же, возраст старше 50. Это тоже основные факторы риска развития апноэ сна. Такой человек, который страдает апноэ сна, как мы помним, он сам, естественно, об этом не знает, потому что он не слышит собственного храпа, он не слышит остановок дыхания. Этот человек будет жаловаться на совершенно неспецифические симптомы. То есть мужчина старше 50 начинает испытывать постоянную ежедневную усталость, начиная с утра, дневную сонливость. У него появляется избыточный вес, который он никак не может скинуть. То есть у него нет эффекта ни от диет, ни от спортивной нагрузки. То есть он становится крепче, он может становиться выносливее в какой-то степени, но он не худеет. Плюс у него появляется повышенное артериальное давление, и он как бы на это обращает внимание, что у него может быть явная гипертония, связанные с этим симптомы, то есть при повышении давления, при гипертоническом кризе он будет чувствовать снижение самочувствия, головные боли, может быть, еще какие-то особенности. И померив давление, он увидит цифры, которые далеко за 140/90, те, которые он привык считать нормальными. Утром у этого пациента будет выраженная головная боль, он может также испытывать с утра дискомфорт в гортани глотки, отек, видимый даже отек язычка и отек неба, что очень характерно, если у человека есть апноэ. У него явно будет частое ночное мочеиспускание и также симптомы снижения либидо и эректильной дисфункции. И даже при запущенных стадиях может быть одышка при, например, физической нагрузке. И такой человек, как правило, как показывает опыт, пойдет по двум путям. Во-первых, такому человеку с такими жалобами, представьте, 55, усталость, сонливость, потеря интересов, одышка и так далее. Друзья могут сказать: у тебя депрессия, иди к психиатру. И он пойдет либо к психиатру, либо к психологу, либо заинтересуется модными сейчас тенденциями Prevent Age, где будет давать свои анализы на поиск многочисленных дефицитов, будет составлять индивидуальную программу по восстановлению, принимать БАДы, принимать любые активные добавки и так далее. Может быть, удариться в медитацию. Почему нет? Либо он пойдет по классической дороге и обратится к терапевту со всеми этими жалобами. Дальше есть варианты. Терапевт, скорее всего, скажет ему, опять же, идти сдавать анализы, будет исключать у него анемию, будет смотреть на уровень холестерина, смотреть на гормоны щитовидной железы, отправит к кардиологу с дневником давления, естественно. И, конечно же, скажет, первое, что бросается в глаза, это снижайте вес. В целом, правильная рекомендация. Но, как правило, на этом этапе никто, кроме, разве что, может быть, лора, к которому человека случайно приведет его дорога, не скажет, что у него может быть апноэ, потому что сам человек никогда в жизни не пожалуется на храп. И, как правило, апноэ, то есть прерывание дыхания, он тоже не заметит. И каждый из специалистов будет в итоге лечить свою ситуацию. Терапевт будет исключать анемию, может быть, найдет у него атеросклероз, будет назначать статины, чтобы снизить уровень холестерина. Андеролог и уролог будут лечить импотенцию, кардиолог назначит гипотензивные, диетолог назначит строгую диету, эндокринолог будет исключать все ситуации, связанные с заболеванием щитовидной железы, с другими какими-то особенностями. Может быть, из-за отека гортани глотки, если человек еще его увидит, он будет отправляться к оториноларингологу, и там, может быть, все-таки апноэ будет заподозрено. Но не факт. До оториноларинголога доходят немногие. Неврологу человек, если попадет, то он будет лечиться от головной боли. И, скорее всего, если это, допустим, руководитель или человек, связанный с высокой функциональной нагрузкой на нервную систему, то есть работник умственного труда, ему скажут, что это головная боль напряжения. И апноэ будет заподозрено в последнюю очередь. Поэтому цель моей лекции в том числе рассказать о том, что люди, страдающие сонливостью, может быть, с избыточной массой тела, имеющие ряд жалоб, таких как, давайте еще раз вспомним, это давление, утренняя головная боль, дискомфорт гортани глотки, избыточный вес, который не уходит после диет и нагрузок, дневная сонливость, уже говорили, и отечность, может быть.
это пациент, в том числе сомнолога. Ну или хотя бы стоит отправить его на диагностику храпа и апноэ. В первую очередь стоит начать не с инвазивных методик, не с каких-то функциональных, а со шкалы оценки самооценки апноэ. Это шкала сонливости Эппорта, это берлинский опросник, очень хороший, я нашла его при подготовке к данной лекции, и как раз-таки намерена им пользоваться в дальнейшем. Это прекрасный инструмент, но он, опять же, на треть построен из самооценки храпа, то есть вопросы, храпите ли вы, ощущаете ли вы паузы в, например, в собственном дыхании ночью, а почти подавляющее большинство этих пауз не ощущает, поэтому тоже часть опросника, она активна, если рядом с человеком есть его спутник, допустим, семья, партнер, который говорит, что да, это есть. Ну и также StopBank и NoSAS – это тоже хорошие инструменты. Давайте пройдем сейчас один из них чуть попозже. Я сначала хочу рассказать про риски. Казалось бы, апноэ сна. Что в нем может быть такого опасного? Врачи знают, возможно, но хочу подтвердить для тех, кто не является специалистом здравоохранения, а просто пришел послушать лекцию. Синдром обструктивного апноэ сна является риском, причем очень высоким риском артериальной гипертензии, то есть повышение артериального давления, а нелеченная артериальная гипертензия приводит к ужесточению сосудистой стенки, то есть стенка сосуда становится более жесткой. Это прогрессирование ожирения, потому что во время обструктивного синдрома апноэ сна происходит ситуация, которая может описываться вот так. Есть глубокий сон, есть мышечная атония. Мышечные стенки ротоглотки начинают потихонечку схлапываться, поскольку в атонии организм не способен поддержать этот тонус. И чтобы не задохнуться, центральная нервная система, которая как раз-таки прекрасно оценивает уровень СО2 в периферической крови, подает сигнал проснуться. И мы этого не ощущаем, но тем не менее мозг дает сигнал телу проснуться, и мы из стадии сна, допустим, 3 переходим в стадию сна, допустим, 1. И так происходит несколько десятков раз за ночь. В запущенном состоянии могут быть сотни раз за ночь. Сотни микропробуждений, которые выбрасывают из глубокого восстанавливающего сна в поверхностный невосстанавливающий. Это не фиксируется организмом, но именно это и является причиной дневной сонливости. То есть у организма нет возможности нормально выспаться. Во-первых, итогом этого, быстро наступающим итогом, является дневная сонливость. Медленно наступающим итогом является дисбаланс нейромедиаторов, которые отвечают за баланс голода и насыщения в организме. То есть мозгу нужно больше энергии, и чтобы эту энергию получить, мозг требует больше питания, больше глюкозы, что провоцирует прогрессию аппетита, что провоцирует наступление ожирения. Опять-таки, почему сложно такое ожирение побороть? Потому что, чтобы больше двигаться, нужно больше энергии, нужно больше есть. Мозгу, который не досыпает, нужно, опять же, больше энергии, а энергии у него мало, и есть мотивация больше есть, но нет мотивации больше двигаться. В связи с накоплением жировых тканей, опять же, возникает риск развития сахарного диабета. В связи с уже упомянутым жесткостью сосудов и, опять-таки, накоплением повреждения сосудов с помощью сахарного диабета, атеросклероза, далее возникает риск инфаркта и инсульта. Ну и есть такая же неочевидная история про повышенный риск дорожно-транспортных происшествий. В частности, большинство аварий на дороге возникают либо из-за употребления алкоголя, либо из-за дневной сонливости. Например, недавно, буквально, возможно, в прошлом году была совершенно ужасная авария, когда задремавший водитель фуры врезался в пробку по-моему, это было перед переходом. То есть стоит десяток машин, которые ожидаются сделанного сигнала светофора, и в эту колоннаду врезается на полной скорости фура с задремавшим водителем. Собственно, водитель фуры погибает, как и погибают все 5 машин, которые были последними в очереди.
И это как раз-таки риски сонливости, потому что в основном водители фур это люди старше 30-40 лет с ожирением, потому что у них малоподвижная работа, у них также плохое питание, у них все риски курения, алкоголизма, и это люди, которые первые в зоне риска по развитию храпа и апноэ сна. То есть любой человек, у которого есть апноэ, он потенциально опасен, потому что он на дороге может заснуть и привести к огромному количеству ДТП. Проверим. Как можно проверить, есть ли вообще сонливость? Сонливость – это первый критерий, который позволяет заподозрить апноэ сна у человека. Можете открыть данную шкалу и сами себя протестировать. То есть 0 баллов при каждой ситуации – это никогда не засну, 1 – небольшая вероятность, 2 – вероятность 50 на 50 усну, не усну, 3 – высокая вероятность уснуть. И можно поставить себе баллы. Например, усну ли я, сидя во время чтения, усну ли я при просмотре телевизора, усну ли я в общественном месте, например, в кино или в театре, усну ли я, если я еду в машине при движении час или более. Ну, казалось бы, это нормальная ситуация, скорее всего, большинство из нас заснет, но ситуации, которые пришли дальше, они уже менее вероятны для засыпания. Например, это отдых лежа, допустим, на 5 минут прилег отдохнуть во второй половине дня, сидя при разговоре с кем-нибудь, сидя после обеда, обедать алкоголя, сидя за рулем автомобиля, то есть водители могут себя проверить. Если вы не водитель, то, допустим, если вы сидите на переднем сиденье рядом с водителем на светофоре, способны ли вы отключиться? Ну и потом можно считать баллы. Если больше 6 баллов, то эта ситуация уже ненормальная. То есть нужно что-то делать. Шкала сонливости Эпворта не полностью посвящена риску апноэ. Допустим, очень высокие значения этой шкалы, они уже относятся к нарколепсии, к другим синдромам, идиопатической гиперсомнии. Но если есть сонливость больше 6 баллов по данной шкале, то, что стоит сделать, это как минимум провериться на апноэ, потому что нарколепсия бывает редко, а вот апноэ бывает очень и очень часто. Ну и вот уже апноэ специфическая шкала, на которой мы можем, например, протестировать нашего мистера Бига из предыдущих слайдов. В частности, на приеме мы такого человека, мужчину 55 лет, спросим, храпит ли он во сне. Он не знает, храпит ли он во сне, он живет один. Он ответит нет. Замечают ли окружающие остановки дыхания во сне? Он скажет, что он живет один, он ответит нет. Дневная сонливость есть или нет? Состоянии после еды есть, допустим, он скажет, что во время активной деятельности тоже есть. Это уже 4 балла. Повышение артериального давления. Да, тоже есть. Диастолическое или систолическое. Допустим, диастолическое – это нижнее артериальное давление. Мы тут не знаем, скажем, что нет. Утреннее давление выше, чем вечернее. Допустим, скажем, что у него высокое артериальное давление все время. И даже этих баллов уже дневной сонливости в расслабленном состоянии после еды и во время активной деятельности и повышения артериального давления будет уже достаточно, чтобы заподозрить риск апноэ, потому что в данном случае нам нужно, чтобы риск апноэ был выше хотя бы 4 баллов, 4-5 баллов. И утренние головные боли у него есть, мы получаем уже 6 баллов, что точно является риском апноэ. То есть даже если человек не живет с кем-то и не знает, вот мы уже собрали полноценные подозрения на синдром обструктивного апноэ сна. Допустим, приходит пациент, который храпит во сне, и рядом с ним сидит его сопровождающий, который подтверждает остановки дыхания во сне. И это уже полноценный признак, даже не продолжая данную шкалу дальше, взять пациента на диагностику апноэ. Далее, шкала, которая называется STOP-BANG. Почему STOP-BANG? Потому что это аббревиатура из слов, которые выделены в данном случае жирным шрифтом. То есть STOP – S – это снор, то есть храпите ли вы, да или нет. Tired – усталость. Чувствуете ли вы усталость, слабость или сонливость на протяжении дня? Считаем баллы у того же самого мистера Бига. Усталость он чувствует, это раз. Кто-нибудь наблюдал? Observation. Кто-нибудь наблюдал ли у вас остановки дыхания во сне? Он говорит нет. Известно ли вам повышение артериального давления?
P pressure. Да, уже 2 балла. Стоп мы нашли. Бэнк – это индекс массы тела выше 35, то есть килограмм на метр квадратный. В данном случае это нужно, чтобы человек ростом 1,80 м весил за 110 килограмм примерно. Но даже если он весит больше 30, индекс массы тела больше 30, все равно есть высоченный риск апноэ. Возраст старше 50, да. Объем шеи выше 40 сантиметров. Кстати, можно легко измерить. Я в последнее время всех мужчин, у которых объем шеи выше 40 сантиметров, стараюсь проверять на апноэ, потому что это хороший критерий, физический критерий, когда есть объемная шея, как правило, есть выше риск. Но опять же, гендер, то есть пол, мужчина, да, это дополнительный риск. И как мы видим по данной шкале, у нашего мужчины из примера уже средний риск апноэ, то есть стоит обследовать. Куда дальше будем направлять пациент с апноэ? Как минимум, как максимум на полисомнографию. Полисомнография – это золотой стандарт диагностики. Чем отличается полисомнография от кардиореспираторного мониторинга? Необходимостью подключения электроэнцефалографии, то есть шапочки. Если есть электроды на голове, это полисомнография. Классическое кардиореспираторное исследование не подразумевает подключение электродов в голове, то есть тех электродов, с помощью которых мы смотрим, есть ли сон в целом, сон бодрствования, различаем фазы сна и так далее. То есть при кардиореспираторном мониторинге смотрим чисто дыхательные функции, смотрим дыхательное движение груди и живота, смотрим сердечный ритм и пульсоксиметрию, конечно же. При полисомнографии смотрим все вышеперечисленное и еще и сигналы электрические от мозга. То есть есть ли сон, какая фаза сна, есть ли движение сна, движение глаз во сне и так далее. Ну и есть переносные мини-аппараты для кардиореспираторного мониторинга. Например, у нас в клинике есть Соночек Микро. Им мы работаем достаточно давно, уже около полугода. Прекрасный аппарат, который включает в себя только 2 канала. Это пульсоксиметр и назальные канюлю для учета назального потока воздуха. Собственно, с помощью пульсоксиметра он также регистрирует пульсовую волну и, конечно же, сатурацию, то есть насыщенность кислорода крови. Естественно, что во время пауз дыхания сатурация, то есть насыщенность кислорода крови, падает. Казалось бы, можно было бы использовать только один канал и не беспокоиться сильно на этот счет, но нет, так не работает. Есть особенности непосредственно, есть ли вдох воздуха, вдох-выдох воздуха и так далее. За счет этого мы смотрим центральное или обструктивное апноэ. То есть ночная пульсоксиметрия, если кому-то предложит, а вот давайте мы просто вам пульс измерим на протяжении ночи и диагностируя падение сатурации, то есть емкость кислорода крови, в течение ночи мы вам скажем, есть у вас апноэ или нет. Это не считается стандартом, потому что стандарт – это как минимум 2 канала. То есть есть дыхательная оценка дыхания и есть оценка кислорода на непосредственно периферической крови. И также очень многие пациенты ко мне приходят сейчас с холтер-мониторингом, то есть только с измерением сердечного ритма, сердечной проводимости. То есть холтер-мониторинг – это суточная ЭКГ, электрокардиография. И потому что при паузе в дыхании может и замедляется обычное сердцебиение. То есть изменяется длина пульсовой волны, изменяется частота сердечных сокращений. Но покуда мы не меряем дыхание, покуда мы не меряем поток воздуха через носовые пути, мы не можем судить о том, есть ли вообще поток воздуха через этот канал, и не можем оценить реально, есть ли это апноэ это обструктивное или апноэ это центральное. Поэтому холтер-диагностика не является стандартом, так же, как и пульсоксиметрия. Стандартом является только полисомнография, ну и в меньшей степени, но
более удобные. Это кардиореспираторный и мониторинг и переносные мини-аппараты. Вот так это выглядит минимально правда, на подростке, конечно же, но есть пульсоксиметрия, мы видим на пальце, есть дыхательная канюля, которая учит дыхательное движение, и есть датчики на груди, которые учитывают как движение тела в пространстве, так и дыхательное движение. Так это выглядит для врача. Можем понять по рисунку, что при обструктивном апное поток воздуха прекращается, возникает дыхательная пауза, при этом не прекращаются движения грудной клетки, то есть мышцы работают, сигнал от головного мозга поступает, сатурация кислорода падает. И есть окклюзия. При центральном апное нет ни дыхания, ни движения грудной клетки, полная пауза. Такое же падение сатурации. Ну и есть также смешанное апноэ, которое развивается в тяжелых стадиях обструктивного. Это уже очень тяжелые стадии, много апноэ, конечно же, снижается в этот момент и когнитивные функции, и возникает тяжелая сонливость, когда человек буквально не может проснуться. Такие кадры показывают на многих сонологических конференциях, но эта ситуация уже более даже экстренная, чем поликлиническая. Такого человека мы редко увидим. Но, тем не менее, при смешанном апноэ возникает и та, и другая пауза. Но, тем не менее, могут возникать движения грудной клетки, которые пытаются это компенсировать. Ну и степени тяжести апноэ по индексу апноэ и гипопноэ. Если помните, мы говорили о нем чуть в начале. Индекс апноэ и гипопноэ – это сколько апноэ и гипопноэ случилось в час. До 5 в час – это нормальная история. Сразу скажу, что эта классификация характерна только для взрослых. У детей ни одного апноэ в час быть не должно. Но если у взрослого есть до 5 апноэ в час, это условная норма. Но если их 5, стоит уже насторожиться и принять какие-то меры. Но если от 5 до 15 это легкая степень апноэ, 15-30 апноэ в час. То есть представьте себе, учитывая, что апноэ длится от 10 секунд и больше, это примерно 300 секунд апноэ, то есть 300 секунд отсутствия дыхания в час. Это достаточно серьезная ситуация. Это умеренная степень, тем не менее, но и более 30 это уже тяжелая степень. Есть мероприятия, которые можно выполнить сразу. То есть, не дожидаясь врача, уже получив результаты диагностики, можно сделать все то, что перечислено на слайде. То есть не спать на спине, потому что в положении сон на спине значительно выраженнее спадание тканей ротоглотки. Можно делать гимнастику для укрепления мягкого неба. Она совершенно простая. Я думаю, что после лекции я скину ее уже в наш клинику Симнейромед. Будет очередной повод присоединиться и посмотреть какие-то материалы. Снижение массы тела, отказ от курения и алкоголя, то есть полностью курение, потому что оно раздражает слизистые и вызывает их отек, алкоголь, потому что он вызывает падение тонуса мускулатуры дополнительное. Отказ от травмирующей пищи по тем же причинам, что и от курения, потому что это может вызвать отек. Увлажнение спальни, опять же, сухость вызывает дополнительный отек и отек слизистой, и повреждения, микротрещины, микротравмы, влажная уборка спальни, чтобы не было аллергических реакций, то есть направлено на пыль, контроль чистоты и контроль влажности. Ну, я хочу привести в данном случае пример замечательного 10-летнего исследования, которое закончилось в 2021 году, в котором сравнивалось, что эффективнее для снижения для снижения индекса апноэ и гипопноэ. Снижение массы тела с помощью оперативного лечения, например, бариатрических операций, то есть когда желудок либо урезается, либо в желудок вводится баллон, который надувается, занимает большую часть желудка. Человек оперативным путем меньше ест. Либо же серьезное вмешательство, которое включает диетолога, специалиста по физической терапии, то есть по физкультуре, и психолога, то есть полностью реконструкция, изменение образа жизни. И такие пациенты тестировались в течение 10 лет и наблюдались в зависимости от регистрировалась их масса тела,
количество обструктивного апноэ сна, индекс апноэ и гипопноэ и так далее. Пришли к выводам, что и оперативное вмешательство, и изменение образа жизни одинаково эффективны. Ну, то есть они эффективны, но не у всех. И опять же, эффективность это сопряжена с большими рисками. И рецидивов, как при оперативном лечении, так и при изменении образа жизни тоже достаточно много, ну, как минимум 20% не достигают эффекта, склонны к рецидивам. Но при оперативном лечении их даже больше, то есть больше даже четверти. Даже больше трети в целом, так посмотреть. В чем суть? Я думаю, что суть в том, что при изменении образа жизни все сферы жизни человека изменяются, и человек становится не только меньше есть, заниматься спортом, но еще и понимает, зачем ему это нужно, то есть использует помощь психолога. И таким образом реконструирует все части своей жизни, все сферы своей жизни. А при оперативном лечении помощь психолога и диетолога и так далее не рассматривалась, то есть только путем операции данные люди прекращали меньше есть. Но желудок имеет свойство растягиваться, поэтому неудивительно, что треть из них потом возвращалась к привычному образу жизни. И это ответ на то, является ли снижение массы тела единственным ключом к лечению храпа и апноэ. Не является, потому что, как я уже говорила в начале, человеку, который страдает тяжелый или даже умеренным синдромом обструктивного апноэ сна, очень сложно свою жизнь изменить, потому что у него сниженное количество энергии, у него постоянная сонливость, ему необходимо больше усилий для того, чтобы делать какие-то базовые дела, а для того, чтобы еще заняться спортом, ему необходимо дополнительные усилия, дополнительная энергия, которой у него нет. Заставлять себя меньше есть он не может, потому что это снижает у него и так минимальное количество энергии. То есть, сказав пациенту на приеме, вам просто нужно меньше есть, я в 90% случаев заставлю его сменить врача, но не менять свой образ жизни. Поэтому снижение массы тела стоит рекомендовать, но не стоит на него полагаться как на основной способ достигнуть целей. То есть снижать массу тела нужно, но ставить это во главу угла и говорить, что вот снижу массу тела и перестану храпеть, нет. Нужно решать все это вместе. Терапия с помощью CPAP и BiPAP, то есть это системы, которые подают положительное давление. Эта система, чуть забегу вперед, покажу, как оно выглядит. Нет, не покажу. Да. Не покажу, чуть попозже покажу. Это масочка. Это золотой стандарт апноэ сна, лечение апноэ сна, то есть маска и прибор, который подает положительное давление на эту маску. То есть человеку очень нелегко выдохнуть, но зато легко вдохнуть. И поэтому ткани не спадаются, апноэ не возникает. То есть, по сути, это поддержка дыхания, такая неинвазивная, но поддержка дыхания. То есть, если вы помните, в начале 2020 года и даже, по-моему, на протяжении всего 2020 года и даже части 2021, неинвазивная поддержка дыхания, то есть СИПАПы и чуть меньше БиПАПы, считались путем борьбы с дыхательной недостаточностью при ковиде. И это в том числе, это, по сути, это неинвазивное протезирование дыхания, функции дыхания. То есть при слабости дыхательной мускулатуры, при ослабленных людей при ковиде, это вполне себе вариант поддержки, который использовался. Плюсы многочисленные. В частности, все исследования, которые проводились, говорят, что уже с первых ночей человек чувствует невероятное улучшение, и я это вижу на своих пациентах. Эффективность доказана. Уровень А. Противопоказаний, абсолютных противопоказаний не существует к использованию СИПАПа и БиПАПа. Ну и есть относительные противопоказания, они связаны с, допустим, наличием ран или инфекций на внешних органах дыхания. Есть и минусы. Они связаны, как правило, с высокой стоимостью, с необходимостью ежедневного сна в маске, с невозможностью путешествовать, потому что нужно вести с собой чемоданчик весом 2-3 килограмма. В среднем даже 1 килограмм. Это достаточно сложно, потому что он подзаряжается от электричества, а не от батареек.
то есть нужно возить с собой какой-то... То есть этот СИПАП или БИПАП невозможен к транспортировке, если вы, допустим, путешествуете в дороге с автомобилем или вы путешествуете в дикие места, где нет подключения к электричеству. Ну и представим одинокого мужчину возраста 40 плюс, который хочет, возможно, найти себе пару и который будет стесняться спать еженочно с СИПАП-аппаратом, потому что это маска на лицо, которая к тому же еще издает булькающие звуки. Потому что к СИПАПу необходим увлажнитель. То есть это история про постоянное ношение маски минимум 4-6 часов за ночь, ежедневно, постоянно, бессрочно. Если человек не похудеет или какие-то другие не произойдут ситуации, которые заставят его меньше храпеть. Есть и более радикальные методики лечения храпа, в частности, оперативные. Это подрезание мягкого неба и язычка, или только язычка, это уголопластика, или удаление миндалин, или все вместе, или инъекции, которые заставляют мягкое небо быть более упругим, например, то есть это в том числе косметические процедуры или хирургические процедуры, проводящиеся в лор практикумах, или небные импланты, которые также поддерживают небо в тонусе. И также оральные инфекционные приспособления, которые тоже носятся постоянно, ежедневно, это капы от храпа и держатели языка. Какой путь примерно преодолевает пациент с диагнозом синдром обструктивного апноэ сна? Например, по всем шкалам апноэ выяснили высокий риск. Необходимо проведение полисомнографии или кардиореспираторного мониторинга, либо в клинике, либо переносного. С учетом полученного индекса апноэ и гипопноэ, а это необходимый элемент, то есть все, что мы ждем от полисомнографии или кардиореспираторного мониторинга, это индекс апноэ и гипопноэ. С учетом этого человек идет с готовым индексом уже на консультацию сомнолога, где выбирает методику лечения. Дальше, если у него умеренная или тяжелая степень апноэ, то ему необходим СИПАП, то есть аппарат, который лечит апноэ сна. Если это легкая степень, то модификация образа жизни. Если мы выбираем путь СИПАПа, то необходимо найти клинику, где ему предложат на выбор несколько аппаратов и несколько типов масок, потому что маски могут быть разными. И он проведет от 1 до 3 пробных ночей, где будет спать в клинике с разными аппаратами и разными масками. Цель выяснить, какая маска, какой аппарат наиболее ему приятный, наиболее с ними легко и просто, и какой-то эффект наиболее чувствительный для данного человека. Выяснив, какой именно аппарат ему нужен и какая маска ему нужна, человек дальше направляется собственно, к тем дистрибьюторам, к тем фирмам, которые производят СИПАПы, и под контролем с помощью врача делается покупка собственного СИПАП-аппарата, а дальше человек отправляется на 2-4 недели спать с собственным СИПАП-аппаратом, но не все так просто. Через месяц ему нужно будет прийти повторно, чтобы настроить параметры. Потому что большинство СИПАПов построено по такой схеме, по такой механике, что человек не может менять сам свои параметры. Ему доступны только 2 кнопки: условное включение и условное выключение. Чтобы изменить влажность или давление, или любые другие параметры, допустим, время отхождения ко сну и так далее, нужно пойти к доктору с картой памяти. У доктора должна быть соответствующая программа именно к этому типу СИПАПов, и доктор уже изменит эти параметры. Что делает, опять-таки, что делает более сложным, например, переезд в другой город, страну, потому что не факт, что там есть нужный сомнолог с нужной программой, который может все это сделать. К сожалению, не везде это все есть. Но опять же, возможно дистанционные какие-то особенности работы с СИПАПами. То есть тоже нужно выяснять. Вот так выглядит маска. Ну и, собственно, сам аппарат. В данном случае мы видим носовую маску с лобным упором. Есть возможности носоротовых масок, то есть она захватывает тогда и нос, и рот до подбородка.
Или, например, только носовая или лицевая маска, которая, например, все захватывает, все лицо вместе. Маски могут быть разными, это зависит от того, как удобно данному человеку или как ему менее неудобно. В данном у нас прошло, даже больше, чем 40 минут, уже прошло 50 минут. Я готова ответить на ваши вопросы, если они есть. Если вопросов нет, то я предлагаю вам идти по QR-коду. Это канал клиники Сибнейромед, где все специалисты клиники периодически пишут полезные материалы по здоровому образу жизни, по заболеваниям и их лечению. Там буквально сегодня или завтра появятся шкалы диагностики апноэ. Там появятся зарядки от храпа, которые мы сбросим. Там можно писать вопросы, предложения и так далее. И в целом, если вопросов нет, то тогда спасибо всем большое за внимание. И спустя буквально минутку мы эту конференцию завершим. Вот вижу вопрос. Вопрос такой, я прочитаю для записи. Здравствуйте, спасибо за информацию. Подскажите, если на пробной ночи на аппарате развился гипертонический криз, связано ли это с аппаратом? Тут на самом деле мало данных. Впервые ли он возник, гипертонический криз? Бывали ли раньше кризы? Как мне кажется, наименее вероятно, что это связано именно с аппаратом. Это может быть связано с неудобством. То есть в целом ситуация, по своим пациентам могу судить, что ситуация, когда человек спит не у себя дома, а в клинике с оборудованием, это дискомфортная ситуация. Это может приводить к панической атаке, может приводить просто к гипертоническому кризу на фоне волнения, неудобства и так далее. То есть, если есть такая ситуация, то стоит, во-первых, повысить дневник артериального давления, выяснить, есть ли в целом гипертония, и также обратиться к кардиологу. Но с аппаратом это, вероятно, скорее всего, не связано. То есть таких случаев не описано, я таких случаев ни разу не читала. Огромное спасибо всем присутствующим еще раз. Я думаю, что если вопросов больше нет, то мы можем закрывать данную конференцию. А если вопросы появятся, то с удовольствием будем их принимать в всех аккаунтах нашей клиники, в том числе и в Телеграм-канале, и в других, где вы найдете нашу клинику Сибнейромед. Также мы есть ВКонтакте, также мы есть на Ютубе, везде, где только вы можете нас найти, пишите, будем очень рады.